А вы отойдите сейчас они. Заряжай! Значит, тема нашего занятия – это тактика остановки транспортного средства при высоком степени риска. Данное, так, цель нашего данного поведения занятий – это соблюдение мер личной безопасности при остановке транспортного средства. Значит, какие задачи у нас стоят? Данное действие выполняется, когда мы знаем, что водитель автомобиля совершил тяжкое, особо тяжкое преступление, и мы его преследуем. Значит, какие задачи стоят перед сотрудниками поли... полиции? Когда вы остановили транспортное средство, даете четкие команды. Выходим с автомобиля, прикрываемся дверью автомобиля, достаем оружие табельное. Открыл. Медленно левой рукой открываем дверь снаружи. Медленно левой рукой открываем дверь снаружи. Ноги начинаем. Так. Два шага назад. Вверх. Расставить пальцы. Покрутиться. А еще покрутить. 10 шагов. Назад. Назад. Тут вы уже выходите. Тут вы можете. Ты все это командуешь. Вот, берешь пистолетным плату. Начинаешь от большого пальца.

Первый чисто. Чисто. Первый чисто. На данном занятии мы будем отрабатывать приемы самозащиты, которые помогают нам внесение службы, приемы задержания и освобождения от захвата во время работы и во время учебных занятий. Сегодня также рассмотрим приемы с помощью отработаем освобождения и уход с линии огня с помощью оружия, угроза оружием спереди, сзади. Это прием, когда человек вам наносит удар, уйти с линии атаки. Удар сверху. Вот, мы уходим и дальше проводим прием. Либо блокируем, либо выбиваем. И еще раз смотрим. Вот, мы ушли. И дальше провожаем, потянули. И... к нему Вот, когда махает хаем туда, вот, и, вот, ушел. Когда мы хаем, вот, да, вот, и ушел, вот, и уже здесь. Вот, туда, и не Значит, самое главное, самое важное, уйти с линии огня. Вот, мы ушли с линии огня, и потом уже начинаем выполнять прием. Там, с к примеру, вот за кистом. Вот. Ушли отсюда, Либо уже отсюда мы с рукой. Либо там вот так же мы делаем. от захвата за одежду спереди значит вот накладываем руку прижимаем кулак и поворачиваем, привлекающий, так и расслабляющий удар. Вот пошли, точно так же. И дальше уже переходим либо загиб руки за спину, либо там точно так же. Вот накладываем на кисть ему ну, и точно так же вот присаживаем. Дальше, давайте еще покажем. Держи. Вот, смотрите. Вот, стоим, да. Вот у нас рука. Этот рычаг вот у нас получается. Вот. Кисть мы поворачиваем к себе. Понятно? А еще раз, значит. Значит, смотрите. Взяли за кисть, да? Вот. Соответственно, видите, у нас рука идет вверх. Для того, чтобы она у нас вверх не пошла, вот не даем ей выворачиваться, наложили сюда руку на локоть. Поворачиваем кисть, руку держим здесь на локте. Коврыженко, братского видела национальной полиции, лейтенант полиции Коврыженко Андрей Миколаевич. Вы находились неделю здесь на тренировочных сборах. Скажите, пожалуйста, а что нового вы для себя почерпнули? Ну, если честно, нового очень много. Э -э, преподавательский, со... преподавательский состав очень хороший, э -э, очень много чему научил, как правильно себя вести с оружием в, том или ином... в той или иной ситуации, как правильно задерживать там правонарушителя, как правильно с ними общаться, как правильно проверять автомобили. То есть нового очень-очень-очень чего много для себя узнал. Также, так поеду к себе в отдел в полицию и буду там объяснять тем людям, которые еще здесь не были, и советовать сюда приехать. Вот конкретно для, для меня новое было, э, как мы только что тоже вот э, работали с коллегами, как правильно, например, рассматривать автомобиль и задерживать правонарушителя, который совершил тяжкое либо особо тяжкое правонарушение. И работаю вот летом будет два года, то есть и сейчас, когда здесь я прошел тренинговый центр, я ни на секундочку не жалею, что пошел в эту структуру.